Друзья, добрый день. Ну что, праздник у нас продолжается. Вот такая вот у нас красота. Теперь вы просили, да? Таня, покажи, пожалуйста, как именно проходит все в последовательности. Вот, пожалуйста. Гуляли они до 5 часов утра. И сегодня уже в 10 утра начали надувать вот эти водные горки. И вот такое скопление людей. Опять музыка. Не буду открывать окно, потому что сейчас сразу прилетит и авторское право, и вы меня не будете слышать. Вот сейчас они купаются, потом обед, и потом у них будет, ну не знаю, во всяком случае, каждые прошлые года была пенная вечеринка, и потом паэлью будут готовить. Ну а как в этом году, ну, поглядим. Но, если честно, я, конечно, очень за них рада. Мне, ну вот прям смотрю, вот именно реально кайфово. Смотрю на их радостные лица, они все такие эмоциональные. Ну, в общем, классно, классно, классно. Вот, но, если честно, очень сложно. Сегодня до 5 часов бахала так музыка, что просто кошмар какой-то. Сегодня, ну, тот раз было, та ночь была громкая, но эта ночь они вообще побили все рекорды. И считайте, в 10 утра уже начала опять бахать музыка. Сложно, когда ты сидишь дома, когда жара. Если бы хотя бы не было такой сильной жары, можно было бы пойти там, я не знаю, на то же море там или где-то в городе погулять. Но так как неимоверная жара, что никуда не выйдешь, приходится сидеть дома, наслаждаться музычкой. Ну, молодцы, прикольно. Дети все такие довольные, прям вот смотришь и море радости. Вот. Жалко, папульки нашего нет. Вот тоже, может, пошел бы там, побесился с Данилом. Говорю: Данилу, пойди. Да нет, ты что? Я уже взрослая. Я говорю: тогда посмотри, он взрослый, что чудят на этих горках. Бесятся, толкают, ныряют. Но уж нет. Ну, если был бы папа, я думаю, пошел бы, точно так же бы с ума сходили. Потому что, скажем так, ума одинаково, что у взрослого, что у ребенка. Да, мужчина тот же самый ребенок. Вот. Но сам не хочет. Вот так. Ну, посмотрим, как оно будет дальше. Какие будут дальше у них праздничные перемены. Но пока это вот так. Вот так вот праздник у нас продолжается. Посмотрите, как прикольно дуют вот такую вот пену. И сейчас будет пенная вечеринка. Сколько позитива, сколько эмоций, сколько улыбок, я не знаю, добра. Ну, просто класс, просто. Моя любимая Украина, мои украинцы. Мирного неба вам, родные мои, крепитесь. Иху! Молодцы, посмотрите, классно, боже, детки, он, гляньте, мужчина маленький, такие дитяточко на ручках, глаза всі заліпила, все дітям, блін, п'яна, і вона сидить собі. Бабушке прям в лицо. Она смеется, не уходит. Посмотрите.
Наши бабушки уже там, наверное, орали. Да что она делала? А тут умеют радоваться в любом возрасте, независимо тебе 10 или тебе 70. Молодцы. Пожалуйста. Добрый внук. Классно. Вот нашим надо поучиться, да, у испанцев именно радоваться, веселиться. Ну, конечно, хочу сказать, что у наших пенсионеров, да, другие приоритеты, как выжить, как сэкономить. А тут они живут и кайфуют. Привет, друзья! Привет, мои хорошие! Ну что, юху! Сегодня наконец-то сегодня тишина, спали ночь. Тихо, день тихо, боже. Даже это мозгам легче стало. Я хочу попить кофе, потому что что-то уже и позавтракал, уже обед, в принципе, уже и овощную рагу потушила, поела, а утром был выпит просто чашечка чая, и я смотрю, что она меня совсем, в общем, совсем меня не порадовала, так что куда же и без кофе, а не, признаюсь честно, не столько кофе, сколько хочется пару вот таких горошинок. Кофе это малина, ягодка малины покрыта горьким черным шоколадом. Фирмы вообще вкуснятина неимоверная. И у них есть малина и есть голубика. Так что захотелось вкусняшки. Так. Молочко. Так, молока нет в холодильнике. Надо идти. Сейчас, ребят. Так, принесла молочко. Сейчас выпью кофеек и буду собираться. Надо пойти, в общем, сказать фотосалон, это будет неправильно, потому что у нас тут нигде нет рядом фотосалонов. У нас есть такие, в общем, будки, да, где ты заходишь, там нажимаешь на кнопочки, не знаю, еще никогда это не делала сама. Сейчас будет для меня это очередная загадка, в общем, мне нужно сфотографировать маму для того, чтобы она уже наконец-то могла получить документы нужные, да, те, которые дают для украинцев, потому что так, то одно, то другое, то больница, то нехорошо себя чувствует, то еще какая-то фигня. Ну, короче, нужно же уже закончить этот вопрос, вот, чтобы она уже получила эту тархету и жила спокойно. И, ну, мне надо записать ее к семейному врачу, потому что она решила немножечко там поволновать меня. Так что по дороге еще хочу зайти, взять Ситу к семейнику нашему и проверить ее за ваше здоровье. Вот так вот. А там
будет возможность, потому что поедем собираемся ехать там в Мурсию, нам надо будет в полицию по делам. Ну, посмотрим. Может, если будет время, возможность, то походим с вами там, прогуляемся. С вами я там еще не была, хотя мы ездили там. Есть такие тоже прикольные были праздники в свое время, особенно когда, да, сбор урожаев, когда едут вот эти вот кареты с капустой, с морковью, кидают все эти овощи, фрукты. Это все так тоже, знаете, зрелищно, прикольно. Ну, посмотрим. Была бы машина, почаще бы где-то куда-то выбирались, куда-то ездили, но то ли еще будет. Так что будет все хорошо, все будет, будем с вами ездить обязательно. Вот. Ну, такие, в общем, дела у меня, в общем, пью я кофеек, начинаю собираться, нужно немножечко попытаться подтянуть свои все хвосты, потому что вот эти дни больница, да, после иммунотерапии выбило у меня много таких дел, которые я запустила. Короче, нужно теперь наверстывать, потому что 5 сентября мне вновь в больницу, у меня уже будет следующее вливание. В общем, я только, знаете, уже так вот достаточно нормально пришла в себя, где мне хочется уже то, знаете, везде тебя сунет, хочется что-то мыть, что-то стирать, что-то передвигать, все это, и потом опять тебя прибивает, и ты опять себя чувствуешь как какой-то, я не знаю, бог знает что. Ну, не знаю, пойду. Получается, перед иммункой я же сначала сдаю анализ крови, потом иду к врачу, буду разговаривать. Не знаю, насколько он меня услышит, потому что он видит, вот у него такая позиция, если это работает, да, вот хорошо на вот эту гадость, которая нам не нужна, все. Он, значит, держит такую позицию, что все нужно терпеть, нужно, то есть, но при том, что как-то вот, чтобы помочь, там, вот, допустим, да, даже с этой нейропатией, когда я говорю, доктор, у меня так пекут пальцы от этой нейропатии, что я порой ночью не могу встать, я их начинаю так тереть, потому что мне кажется, как будто мне ноги засунули в кипяток, и они сейчас сварятся. Вот такой, ну, пацана, да ничего страшного, погладь, там, то есть все, ну, ой. Короче, сильно они тут в этом плане не парятся. Ну, посмотрим, в общем, если что-то или поменяют, или дозировку, или что, ну, в общем, если будут какие-то изменения, то обязательно вам о них расскажу. Все, вас целую, всех обнимаю, всем хорошего дня, всех прекрасного настроения, и я пошла собираться. До встречи.